Наша програма цього разу завітала до військового містечка 33, що у Довгинцевському районі. Забезпечення теплом його мешканців довгі роки для міських теплокомуненергетиків було справою не із легких, адже теплоносії для мешканців цього житломасиву вироблялись на вкрай неефективному застарілому обладнанні на котлах з низьким коефіцієнтом корисної дії на котельні, побудованої у минулому столітті. У новому опалювальному сезоні ситуація тут докорінно змінилась на краще. Забезпечувати теплом мешканців військового містечка 33 було доручено товари... товариству управление регионального строительства. Для здійснення этого задания міської власти силами и коштом этого предприятия была збудована нова сучасна котельня. Наше предприятие имеет более семилетний опыт в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Для нас было очень большой, большой, большой ответственностью и долго думали о том, чтобы взять на себя эту ответственность и воплотить наши все умения, наши знания в этой сфере в городе, в родном городе Кривой Рог. В феврале 2013 года было принято решение, мы взяли на себя ответственность взяться за этот проект, проект строительства новой, современной, энергоэффективной котельной в городе Кривой Рог. Когда только приступили к этому вопросу, все исходные данные были получены в теплосети, так как теплосеть, как оказалось, уже более пяти лет занималась этим вопросом именно в этом районе, именно в этом военном городке 33-м построить котельную, в связи с тем, что старая котельная, она уже 62-63 года на паровая, котлы очень старые, и на них уже работать не, не было никакой энергоэффективности. Поэтому Котельная построена, данная котельная, в очень сжатые сроки. Буквально с февраля месяца не было ни... началась только переписка, оформление документов. оформление документов это заняло самую, одну из самых сложных этапов. При выборе оборудования и подрядных организаций мы уже руководствовались тем опытом, который мы имели. Мы привлекали те организации уже проверенные и оборудование подбирали на которых уже тоже отработали и были в нем уверены, чтобы ни в, ни в коем разе не подвергнут опасности наш проект, потому что это очень для нас большая ответственность. Хотела бы отметить, что данный проект это заслуга не только нашего предприятия, и не только наших сотрудников, и нашей рабочей группы, которая работала без выходных. Это заслуга всего города. В этом проекте принимали участие практически все жилищно-коммунальные предприятия города, такие как теплосеть, криворожгаз. Благодаря их знаниям, их умениям, их содействию в вопросах и в оформлении документов мы достигли того, что сейчас есть, и жители получают качественный теплоноситель. Мы в теплоэнергетике с 2007 года. Мы работали в Кировоградской области, в городе Долинка. У нас есть подобные объекты, по городу общей мощностью 27 мегаватт. Были очень короткие сжатые сроки, но мы смогли построить данный объект, который был готов к работе уже к началу отопительного сезона. Хотя еще раз подтвержу, что сроки были крайне ограничены. Крайне ограничены. Были определенные сложности по согласованиям, но благодаря Григорию Павловичу Вербицкому была оказана нам помощь администрации, мы не смогли запуститься именно на начало отопительного сезона, но с 1 декабря мы уже в работе. Само строительство началось у нас в конце мая. Это начиная от проекта, фундамент. Все работы велись параллельно. То есть проектирование по разделам. Был готов раздел, сразу приступали к работе. Начиная от фундамента, теплотехника, котельная строилась у нас в городе Чернигов на заводе предприятие Инватруд. Что касается котлов, котлы у нас украинцы, это не котлы, это водонагреватели украинского производства. Разработка Черниговского завода радиоэлектроники и все это в комплексе, ну можем сказать, что это не просто энергосбережение, а серьезный шаг к этому. Что касается, если рассматривать вопрос энергосбережения комплексно, конечно, он не может быть отделен от сетей. Сети существующего объекта, это военный городок 33, ну, скажем так, они морально изношены, они, на них отсутствовала изоляция, теплоизоляция. Мы как смогли сейчас на данном этапе привели их в порядок и произвели полную 100% теплоизоляцию трубопроводов. Сейчас комплекс работает в нормальном режиме. Уже у нас есть конкретно это благодарность от жителей. На котельні підприємства використані найсучасніші технології виробки тепла та встановлене надійне високоефективне обладнання. В чем уникальность этих агрегатов? Уникальность этих агрегатов в том, что они имеют крайне высокий коэффициент полезного действия, который составляет 98%. Значит, за счет чего это достигается? Это достигается за счет того, что в данном агрегате используется двухступенчатый теплообмен между продуктами сгорания природного газа и самой сетевой водой. Значит, также эти котлы являются экономичными не только с точки зрения теплоэнергетики, но и с точки зрения производства. Металлоемкость данных агрегатов является самой низшей из всех аналогов, представленных в теплогенерирующем оборудовании. Значит, кроме того, как вспомогательное оборудование, оно уже является основным, мы использовали горелки WissHout немецкого производства. Каждая производительностью 2,6 МВт. Значит, горелки имеют свой контроллер, который позволяет в автоматическом режиме поддерживать соотношение газ-воздух при сжигании природного газа. Значит, горелки также укомплектованы всеми защитами, которые необходимы для безопасного сжигания газа. Значит, вторая изюминка нашего, нашей котельной в том, что у нас котельная работает без присутствия персонала обслуживающего и полностью технологический процесс, руководство технологическим процессом осуществляется контроллером. Производство «Раут Автоматик», город Киев. Значит, он находится вот здесь в щите управления. На нем видны все параметры технологического процесса, которые имеются на котельной. Отображается рабочее оборудование, температуры, сред. А также с помощью него можно задавать режимы, на которых будет работать котельная. Вся информация по работе оборудования встекается в контроллер и передающие устройства, и затем по оптоволоконному кабелю передаются на диспетчерскую на которой установлен персональный компьютер. На персональном компьютере имеется мнемосхема, на которой отображены визуально все процессы и все параметры работы котельной. Также наша котельная оснащена всеми средствами безопасности. У нас имеются здесь сигнализаторы загазованности, у нас имеются все необходимые датчики. В случае каких-то отклонений от рабочих параметров происходит, либо передается на диспетчерскую сигнал, чтобы дежурный персонал мог предпринять соответствующие меры. В случае превышения параметров выше допустимых осуществляется автоматическая остановка котельной с визуализацией этих данных, по которым произошел сбой. Дежурный персонал, проанализировав, может он выходит на место, анализирует ситуацию, что произошло, и, соответственно, принимает конкретные меры. То ли включает в работу резервное оборудование, то ли устраняет ошибку, из-за которой она произошла. Значит, также мы использовали сетевые насосы. Это тоже лидер, один из мировых лидеров Грюнфос. Значит, и использовали как вспомогательные насосы. Это производство Вилла. Это тоже является лидерами на своем рынке. Поэтому, будем говорить, что наша котельная – это самое современное, самое новое, что на сегодняшний день есть в Украине. Значит, по экономическим показателям, значит, именно благодаря тому, что у нас установлено такое уникальное оборудование, именно благодаря тому, что у нас процесс полностью контролируется контроллером, который может определить полностью все самые мельчайшие нюансы. Значит, у нас, если сравнивать, брать и сравнивать предыдущую котельную, которая до этого обслуживала военный городок 33-й, и сравнить показатели работы, мы имеем расход, снижение расхода электроэнергии в 2,5 раза. И расход природного газа мы имеем снижение не менее чем в 1,3 раза. При этом также нужно учесть, что наше предприятие подходит ко всем вопросам в комплексе. Значит, кроме самой котельной, нами проведены определенные работы на тепловых сетях, что, а именно полностью произведена практически изоляция всех тепловых сетей, которые имеются квартальных на военном городке. За счет этого у нас имеется еще один момент, это то, что выработанная тепловая энергия, которая на котельной, она с нормативными тепловыми потерями доходит до потребителя и э, не теряется впустую в окружающую среду. Таким образом, потребитель э, получает э, то количество тепловой энергии, которое должен получать. Значит, э, что еще хочется отметить, что э, мы максимально, э, максимально старались э, использовать э, не только ну, новые достижения, не только э, будем говорить, европейские или мировые, но также старалось наше предприятие максимально поддержать отечественного производителя. Это в том числе вот контактно-поверхностные водонагреватели производства Чернигов Украина, Раут Автоматик контроллер и также полностью практически все оборудование КПА тоже нашего производства украинского. Поэтому как бы, мы тоже понимаем, что на сегодняшний день надо давать и в нашу страну какие-то, будем говорить, дивиденды. И это учитывалось также при строительстве. Суттєві показники в економії енергоносіїв досягнуті товариством Дзержинське управління регіонального будівництва у своїй роботі. Це також яскравий приклад успішної реалізації міської програми енергозаощадження. Реалізація даного проєкту це ще раз підтверджує роботу виконавчої власті города в питанні енергозбереження. Так як даний проект наочно нашим жителям показує, як можна без задействования бюджетных средств, а это было очень весомо, то есть найти инвестора и реализовать такой амбициозный проект, осуществить проекты в сфере энергосбережения, которые позволили не только сэкономить энергоресурсы, но и основные составляющие тарифа, который заложен для обеспечения тепловой энергии и горячим водоснабжением жителей города. Даний проєкт хотів би акцентувати ваше внимание. По моїм свідкам, один в Україні, який реалізує в основному львівну долю теплової енергії для ліців на новому обладнанні і за час средств інвестора. Другим важливим етапом у досконаленні теплопостачання мешканців військового містечка 33 стало оновлення мереж теплопостачання та організація інфраструктури надання послуг теплопостачання. теплопостачання, теплопостачання, теплопостачання. Условия, на яких ми працюємо, является это договор, мы являемся э, поставщиками тепловой энергии. То бишь наша, мы обслуживаем не только котельную, э, межквартальные сети, но и внутридомовые сети согласно договору. Есть персонал, уже организованы службы необходимые. Очень э, небольшой срок между высказыванием каких-либо претензий со стороны населения и отдельных граждан до устранения этих неисправностей. В связи с тем, что есть проблемы с внутридомовыми сетями, ну, скажем так, то, что я уже говорил, это все требует ремонта, дополнительного вложения. Но, тем не менее, мы даже не прекращая работы Теплопостачание конкретно на отдельные жалобы локально, вплоть до замены стояков. Происходит, нас чистка стояков, сброс теплоносителя, замена внутридомовых каких-то фрагментов, чтобы минимизировать промежутки подачи тепловой энергии населению. У нас организован офис, ведется прием граждан каждый день. Массовые работы по обращению граждан, по перезаключению договоров, льгот, субсидий. То есть построить саму офисную всю цепочку, это на сегодняшний день является вторым этапом. Также это ремонтные работы. А на сегодняшний день активно занимаемся вопросом теплоизоляции сетей. Межквартальные сети отсутствуют теплоизоляции изначально, поэтому активно мы ведем эти работы. Активно ремонтуємо сіті. Я надію, що жителі будуть задоволені нашою роботою. Вдале впровадження передового досвіду у сфері виробки та постачання тепла, здійснене підприємством Зержинське управління регіонального будівництва, отримало схвальну оцінку у місті. Фахівцям товариства наразі доручено переоснащення ще трьох міських готелень, на кшталт цієї, з якою ми щойно ознайомились. Шановні мешканці Кривого Рогу, за даними синоптиків, в кінці тижня в місті очікується різке похолодання, зниження температури до мінус 25 градусів, що таїть собі велику небезпеку для життя та здоров'я людей. Так, за даними управління охорони здоров'я місьвиконкому, з яким тісно співпрацює управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськвиконкому, вже до лікувальних закладів міста звернулися за допомогою 43 громадянина з діагнозом обмороження. З метою мінімізації та недопущення випадків обмороження серед населення міста відповідно до наказу начальника цивільного захисту. Міста Кривого Рогу, Юра Григоровича Вілкула в місті працюють 20 стаціонарних пунктів обігріву, сім пересувних пунктів обігріву, два мобільних пункти обігріву та два соціальних патрулі. Станом на 28 січня 2014 року всіма пунктами обігріву міста надано допомогу. Населенню в кількості 603 чоловіка. Як основні поради, хотілося б звернутися до мешканців міста з закликом за можливості при таких низьких температурах не виходити або унеможливити вихід на відкрите повітря. Також насамперед звертаємо увагу батьків яким бажано контролювати своїх дітей, а саме їх одяг, який повинен бути чистий та сухий, та кількість часу, який діти проводять на свіжому повітрі, також акцентуємо увагу любителів зимової риболовлі, що при мінус 25 не варто виходити на лід для риболовлі, і також звертаємось до суб'єктів господарювання. Які здійснюють свою підприємницьку діяльність на відкритому повітрі, за можливості також в ці дні унеможливити зменшити кількість часу, який вони будуть проводити на вулиці. Основними порадами при даних мінусових температурах є насамперед одягатися в теплий одяг, який повинен бути сухий, як один із прикладів. Потрібно одягатись багатошарово, тобто два тонких светри замінюють один товстий, також зменшити кількість відкритих ділянок тіла. Ну і при наданні у разі виникнення обмороження, при наданні допомоги, звернути увагу на те, що бажано розтирати пошкоджені ділянки тіла. Спиртом ну, або адеколонам небажано снігом, оскільки можна пошкодити шкіру. Також не рекомендують лікарі на морозі вживати алкогольні напої. При випадках омороження краще потерпілому надати гарячий чай чи каву. Ну і для криворіжців, які ці Дні будуть проводити в своїх помешканнях. Також рекомендуємо унеможливити протяги в квартирах, тобто всі щілені, ну, чимось закрити, чи ватою, чи заклеїти вікна, чи тому щось подібне.